где солнце вставало, а после ложилось, и жизнь протекала обычным ключом. Там бедная девушка в принца влюбилась, а он оценил лишь потом. В дворцовых пенатах хрустальные люстры и шторы узорной парчи. На стенах висел, как живой, Заратустра, от него исходили лучи. Паркет натирался дубовый до блеска, шуты веселили народ. На рамах рождала шедевры стамеска, и в клетке резвился удод. При входе дворца на мраморных плитах здесь место всегда часовым, и в парке звучала под вечер сюита, любовный сюжет молодым. Конечно, ценилась в царских законах охота во все времена. Готовы всегда вороные в загонах одеть на себя стремена. Придворные дамы в углах собирались потуже обычно корсет. Интриги дворца часто там обсуждались, рождали из сплетен секрет. И каждая мысль их носила надежду, о принце мечтали они, а тот себя вел, как последний невежда. Утешал он забавы свои. Веселиться любил, а чего горевать? Во дворце же веселая жизнь. Сам чудесно умел и коня оседлать, и стрелял он на зависть другим. Только в центре бывал, на всех он балах, был уверен, что трепетно смотрят, и никто не мечтал о других женихах. До безумства желание доводит. Во дворце, как обычно, собрались на бал. Одного лишь все дамы желали. Не дошел он до центра, а резко упал. Все в испуге к нему подбежали. Для него потянулись постельные дни. И затерла болезнь красоту. Эскулапы старались до самой зари. Но не знали про хворь не ту. Не ходил больше принц на охоту. Стали дамы о нем забывать. Он хотел лишь от сердца заботу, чтобы жить захотелось опять. И однажды проснулся он утром. Кто-то тихо и нежно шептал. Словно в сказку попал он, как будто у постели ее увидал. Она скромно и нежно смотрела. Здесь служанкой она ведь была. За него ее сердце болело. Каждый день приходила она, всякий раз веселила калеку, много книг прочитала ему, привозила его и на реку. С детства знала, как быть одному, ведь сама много лет сирота, не просила, трудом добывала, и на сердце ее доброта принца к жизни своей возвращала. Целый день во дворце танцевали. Снова принц и здоров, и пригож. Но служанку за стол не позвали, приготовили в душу ей нож. А под утро, когда догуляли, сразу вспомнил, кто его спас. Целый день ту служанку искали, стало стыдно ему лишь сейчас. Никогда ее больше не видел. И до смерти служанку любил, но до смерти же ее и обидел, когда просто про все позабыл. Где солнце вставало, а после ложилось, и жизнь протекала обычным ключом. Там бедная девушка принца влюбилась, а он оценил лишь потом.